Друзья мои, всем традиционное и приветственное. Ку! Хочу вам рассказать о пользе, вернее, о надобности или ненадобности камина в доме. Сейчас мы находимся на даче. Первый свой камин мы купили в 2004 году. И настолько нам понравился эффект от него, что годом позже, в 2005, мы купили второй. Как раз сейчас он перед вами. И установили его на втором этаже в спальне. Первый камин греет нашу гостиную, наши посиделки, и гостей, которые там останавливаются. В этом ролике я хочу вам рассказать, опасны ли камины, можно ли спать с открытым огнем, какие есть нюансы в установке и вообще, насколько они эффективны, сколько они дают тепла. Ну что же, поехали. А вообще, как это камины? С чего это вдруг посетила нас такая мысль купить и установить эти агрегаты? Во-первых, не было системы отопления. Она появилась лишь в 2012 году. Радиаторы, в которых бежит горячий антифриз и греет дом. До этого мы приезжали на дачу, можно сказать, до холодов таких основательных. Дача не была зимней. Где-то до ноября и уже начиная с конца марта. И, соответственно, чтобы прогреть дом, нужно было какое-то основательное тепло. Вот мы грели каминами и какими-то обогревателями типа «доброе тепло». Знаете, такие настенные коврики. Их, конечно же, для обогрева всего дома недостаточно, а вкупе с каминами все было прекрасно. Сразу возникает логичный вопрос. Хорошо, система отопления у вас уже есть. Зачем же вы зажигаете камины? Только для того, чтобы снять ролик? Отнюдь, друзья мои. У нас нет магистрального газа, и поэтому постоянно мы дом не отапливаем. Он отапливается дровами и дизелем. Это слишком дорого. Топим мы наездами. Примерно за 3 часа до визита на дачу мы посылаем смс-ку на смс-розетку. Та включает дизельный котел, он начинает подогревать антифриз, который греет батареи. И они пытаются обогреть дом. Если долго было холодно, и если нас долго не было, а вот сейчас температура -7 держится уже примерно пару недель, соответственно, и дома тоже, где-то 0, -1. Вы себе можете представить, насколько все холодно и насколько все веет холодом. Постель холодная, пол холодный, мебель, стены, потолки холодные. И одних радиаторов недостаточно. Их надо включать тогда, чтобы здесь было комфортно, за сутки. А это все-таки ресурсы, расходы. Поэтому мы все включаем примерно за 3 часа до нашего визита и приезжаем, затапливаем любимые камины. И они начинают нам отдавать свое тепло. Давайте посмотрим, насколько хорошо они греют. Сканер. То есть на стекле дверцы около 200 градусов. Даже немножечко больше в некоторых местах. Представляете, насколько рядом с ним комфортно. Это вообще одна из причин, почему мы купили камины именно со стеклом. Во-первых, видно огонь. Во-вторых, стекло очень хорошо отдает тепло. Кстати, можно посмотреть, что у нас уже со стенами. Камин топится примерно 1:20. Вот стены уже почти 30 градусов. Мебель такая же. Полы, наверное, все-таки будут поменьше, да. Эффективность вы можете посмотреть. Кстати, вот надо вообще было убрать одеяло. Постель, наверное, похолоднее. Да, 22 градуса. Уже ложиться можно, уже более-менее приятно. Это не постель, которая остыла до 0 градусов, согласитесь. Так, а что у нас с батареями? Батарея градусов 50, наверное. Уже 60, отлично. Вот в этой комнате спустя 1:20 после того, как затопили камины, уже все веет теплом. Стены прогрелись, потолок прогрелся, пол прогрелся, мебель прогрелись. Вот такой эффект дает нам камин. По ресурсам вот этого количества дров будет достаточно примерно на 3 топки. То есть я закладываю 4 дровины, когда приезжаю, затапливаю. Он разогревается. Мы практически полностью опускаем шибер. Вот смотрите, практически горизонтально он. И, соответственно, практически полностью убираем поддув. Чуть-чуть оставляем. И получается, что огонь такой у нас пьяный как бы. Потихонечку, потихонечку. И подкладываем ровно по дровинке. Одна дровинка прогорает. Открываем и подкладываем еще одну дровинку. И вот таким образом он у нас горит, где-то, думаю, что часа 2, может быть, или 3.
Как раз пока поужинаем, телевизор посмотрим. Мы не ложимся спать с открытым огнем. Мы ждем, пока открытое горение будет полностью, ну скажем так, остановлено, когда дрова прогорят. Открываем немножечко шибер для того, чтобы была тяга. Мало ли что, друзья мои, береженого Бог бережет. Мы стараемся с открытым огнем не спать. Много всяких историй есть в интернете. Естественно, у нас все устанавливали профессионалы, хорошие строители. То есть стоит он на прочной основе. Дальше идет труба, потом рюмка, потом сэндвич. Ну и крыша, собственно, уже вот здесь вот через 20 сантиметров. То есть с тягой все нормально. Трубы подняты выше конька. То есть прям хорошая такая мощная тяга. Если открыть сейчас поддувало, здесь будет просто все гудеть. Тем не менее, все равно мы соблюдаем осторожность и не спим с открытым огнем. Можем посидеть с любимым напитком, посмотреть любимую телепередачу. Треск дров — это всегда очень здорово, но осторожность, осторожность и осторожность. Если вдруг кого-то интересует, как это отапливать дом дизелем и дровами, оставлю ссылочку в описании к этому материалу, который будет про дизель-дровяной котел. Ну, если по-простому, мультитопливный котел. Частично это дровишки, частично это дизель. Сами понимаете, только дизелем топить, стоимость которого сейчас 65 рублей за литр. Ну, такое себе. Камин прогорел, отдал тепло. Ну, вот примерно до такого состояния. Ай! Горячо, горячо. Ну, примерно вот до такого состояния доводим. Все нормально. Можно спокойненько ложиться спать. Шибер практически полностью прикрыть. Там есть такое компенсационное отверстие небольшое. Ну, где-то вот такое. Все. Все четенько. Друзья, вообще уникальная ситуация. Наш стабилизатор начал сильно щелкать в 2 часа ночи, а потом вообще в защиту стал. Сразу позвонил в сторожку. У нас там сторож является электриком. Побежал в трансформаторную нашу станцию. Говорит, 3 фазы на улице, 2 фазы нормально, а та, на которой вы сидите, нечетная сторона, выгорела какая-то вставка. Только районный электрик может ее поменять, так что извиняйте, но ждите. Ну и, соответственно, мы сидим без электричества. На улице у нас 112 вольт. Уже мой вольтрон перестал вытаскивать. Со 130, со 140 вытаскивает до 220, а потом просто в аварию встал. И, соответственно, мы вот сейчас в 2:30 ночи абсолютно без электричества сидим. Котел встал. И вот тут-то и, так сказать, наши камины нас выручают. Дом сейчас будет на 1-м этаже выстуживаться. Вот тут в районе кухни. Но камин на 1-м этаже, на 2-м будут нас выручать. Бляха-муха, вот прям слов нет. Света нет, камин зажгли. Здесь градусов, наверное, 25. Вот так вот, друзья, бывает. Ребенка переложили к нам, чтобы не замерз. Ну а что делать? Только 2 комнаты получается под каминами. Не, ну конечно, открытые двери тоже будет выходить тепло. Но, блин, вообще на самом деле куры. Больше всего меня куры интересуют. Мы-то в порядке. Все, друзья мои, полностью отрубило, как по заказу. Сторожа сказали, авария где-то на линии в Кашире. Весь СНТ, ну и соседний СНТ тоже без электричества. На улице -7. Топимся каминами. Только вот теперь вопрос, что мы обычно не спим с открытым огнем. Ну и как-то сон ушел у меня. Ребенок. В общем, то ли дежурит, то ли не знаю чего. Но хоть тепло, что делать-то? Раннее утро. Электричество дали примерно в 5 утра. Котел зажегся, нагрел нам дом, все хорошо. Ну как нагрел? Вот такая температура. Пора затапливать 2-й камин. Покажу вам, как греются гости и мы во время посиделок. Ежели что. Вот он, наша роднулечка. Камин 2004 года постройки. Ну как постройки? Покупки и монтажа. Так будет, наверное, правильнее.
Привезли много камней. В общем-то, они играют роль накопителей тепла. Когда камин в этом месте уже потухает, камни еще долго отдают тепло. Где-то, наверное, полдня точно. Я специально не придавал камину товарный вид, не мыл стекла. Делаем мы это примерно раз в год, для того, чтобы показать, что с ними происходит. Даже несмотря на то, что обдув стекол открыт обычно, то есть идет воздух, который должен препятствовать образованию сажи, она все равно образуется, как бы вы ни старались. Не видел я еще модели котлов, где стекла абсолютно никак не загрязняются сажей. Стекла моются довольно просто. Вот сейчас, пока идет интенсивный огонь, могу показать. Как правило, это вот такие крепления на гаечках, на каких-то скобках. Стекло прижимается к специальной негорючей ленте. Ну, вот типа такой ленты. Ну, соответственно, вы отворачиваете. Демонтаж стекла занимает там 2 минуты. И мы их обычно ставим на самую интенсивную мойку в посудомоечную машину. Заливаем туда помимо таблетки и ополаскивателя лимонную кислоту. И очень хорошо все это дело отмывается. Все, монтируем стекла обратно и на год, как говорится, свободно. Обязательно камин, обязательно необходимо оборудовать шибером, если камин не оборудован с завода им. Потому что иначе вы будете тратить столько топлива, что даже не представляете себе это количество. Как только камин выходит на рабочую температуру, шибер прикрывается практически до конца. У нас даже есть вот такая линеечка. То есть, если закроем полностью, то, ну, соответственно, дым и угар пойдет в помещение. Ну, вот так вот мы делаем. И он еле-еле работает. Но сейчас, пока он не вышел, я вам попозже покажу его рабочий режим. Но камин, конечно, это здорово. Теплоотдача у него просто колоссальная. Но и остывает тоже он не, скажем так, быстро он остывает. Остывает он недолго. Но если вы правильно все сделаете, обложите его камнем каким-то, иногда даже у некоторых моделей каминов есть какая-то керамическая плитка. Она тоже именно, ну, для декорации и для того, чтобы, нагреваясь, потом подольше отдавать тепло. Вот. Это что касается камина в гостиной. Сейчас уже система отопления работает, и поэтому мы его затапливаем просто для дополнительного комфорта. К нам приезжают гости и говорят: а можно, чтобы дверца была открыта? Сообщаю вам, можно, чтобы дверца была открыта. Но в этот момент шибер тоже должен быть полностью открыт. Если прикрываете шибер, дым начинает идти в помещение. Помимо этого, если вы используете еловые доски или вообще дрова еловые, то они будут при, ну, такой хорошей просушке стрелять. Поэтому вам необходимо прикупить специальный каминный экран. Вот так он выглядит. Чтобы то, что выстреливает, не создало какую-то пожароопасную обстановку и не прожгло вашу мебель, одежду и так далее. Вообще, под каминчик, конечно, классно. Так, нужно еще снять ролик по тому, как убирать сапы на зиму. Опыт имеется, но это позднее. Давайте покажу вам, насколько хорош камин после 3 часов топки. Мы здесь вообще сегодня не включали отопление. Батареи сколько? Ну, градусов 30, да. Как в комнате. Рядом с камином, конечно же, все очень хорошо нагревается. Стены рядом с камином 42 градуса. Так, что по самому агрегату? На стекле здесь у нас будет почти 300 градусов. Камни нагрелись до 110 градусов. Докоснуться до них невозможно. Можно сюда принести сейчас банные венички, чуть-чуть их намочить, и будет мелкодисперсный пар. Вот так отхожу на 2 метра. Ну, температура реально градусов 30. Давайте посмотрим, что у нас по стенам в 5 метрах. Стена 36 градусов. Были минусовой температуры за 3 часа. Здесь какой город самый южный, ты знаешь?
Сочи, совершенно верно. За 3 часа здесь в Сочи в самый разгар сезона. Также необходимо во время установки камина большое внимание, может быть даже самое большое внимание, уделять проходному элементу. Он должен быть полностью безопасен. У нас есть опыт установки банных печей, банного душа на дровах Титана. Кстати, кого интересует, как сделать круглогодичный банный душ, переходите по ссылке в описании. Оставлю ее там. Вся информация, как его заполнять, как топить, как продувать, насколько это здорово. Итак, проходной элемент практически везде мы заполнили керамзитом. И в одном месте у Титана мы заполнили его минеральной ватой Урса. Керамзит практически не передает камешек на камешек температуру. Если у трубы он будет горячий, то, ну скажем так, уже вот в этом месте короба он будет холодный. Тоже оставлю ссылку в описании, как лучше пройти перекрытие первого-второго этажа и перекрытие кровли. Можно использовать асбестбетонную трубу. Ну, в общем-то, сделать надо все безопасно, потому что тепло от камина идет реальное, как от котла и может быть даже больше. Ну, вы сами видели, на стекле около 300 градусов. Это не шуточная температура такая. Задавайте вопросы, друзья мои. Критикуйте, делитесь своим опытом. Буду очень благодарен. Вот так обстоят дела с каминами. Как они хорошо нам сегодня ночью помогли, когда была авария. Да, вот сосед мне уже написал, надо ставить бесперебойник на циркуляционный насос, что если что-то выключается, циркуляционный насос мог еще свободно несколько часов гонять антифриз по системе. И, соответственно, будет у вас с отоплением все в порядке. Да, этим вопросом я уже занимаюсь, уже загуглил, заяндексил. Буду это осуществлять. Но камины все равно это реальная помощь. В любое время года, при любых обстоятельствах. Как бы не было холодно, камин всегда вас спасет. Ну и своим треском будет создавать определенную комфортную атмосферу. Всем спасибо. Мира, добра. Пока.